Здравствуйте, многоуважаемые зрители канала Lead.com. В этом выпуске мы рассмотрим печи-камины от брендов LK, Gucci и MBS. Рассмотрим особенности и преимущества каждого производителя. Начнем с производителя LK. Сразу, что бросается в глаза, это изысканный дизайн. Очень интересные интерьерные решения. Выполнены печи-камины из качественного чугуна. Некоторые покрыты патиной. Одно из главных преимуществ LK – это доступная цена, несмотря на высокое качество продукции. Эти печи можно топить как дровами, так и брикетами. В принципе, очень экономно можно отапливать ваш дом или же использовать эти печи в качестве резервного источника тепла. Одна из самых компактных печей-каминов LK Sven. Ну, казалось бы, небольшие размеры, небольшие габариты, но мощности 10 киловатт достаточно для того, чтобы отапливать помещение объемом до 170 кубических метров. Печь Амра от LK очень популярна, и это неудивительно. Уникальный дизайн никого не оставляет равнодушным. Такая печь позволяет отапливать помещение объемом до 70 кубических метров. Не только отапливает, есть также варочная панель, на этой печи можно готовить. Помимо того, что есть печь Амра, есть также еще и печь Ингрид, но она в черном цвете. Гораздо мощнее смотрится еще один представитель семейства LK – печь с королевским именем Ричард. Эта печь позволяет отапливать помещение до 200 кубических метров. И еще один мощный собрат Ричарда – печь Харальд. Здесь 14 киловатт мощности хватает для того, чтобы отапливать помещение до 250 кубических метров. У каждой печи из семейства LK есть функция чистое стекло, двойные боковые стенки, двойные задние стенки увеличивают теплоотдачу. Ну и в принципе LK – это хорошее качество по доступной цене. Еще один производитель, о котором мы поговорим, это MBS, сербский производитель. Отличительной чертой этих печей является яркий дизайн. Обратите внимание, корпус, как правило, сделан из стали с эмалированным покрытием, а дверцы и варочные поверхности сделаны из чугуна. Печь Magnum от MBS. Достаточно универсальное решение и точно подойдет для загородного дома. Посмотрите, какая большая варочная панель. Причем это может быть как комфорка, ну и может быть еще прекрасное решение для тех, кто любит готовить в казане. Можно готовить еду на варочной панели, можно готовить еду в духовке. Magnum обогревает ваш дом. Magnum Thermo. К этой модели можно подключить водяной контур, и получается, что можно отапливать от 180 кубических метров до 400 кубических метров. Если у вас небольшое помещение, где-то до 100 кубических метров, то вам подойдет модель Happy и Cream или же модель Corner Red. Внутри печь футирована шамотным кирпичом, что позволяет достаточно долго сохранять температуру. Ну и если в общем, то печи-камины MBS – это качественные стальные печи с ярким дизайном. Еще один сербский производитель, который заслуживает особого внимания, это Gucci. Gucci давно зарекомендовала себя на рынке печей своей надежностью и своим качеством, конечно. И начнем мы, пожалуй, с самой популярной модели Gucci Lava. Мощная, надежная печь-камин, плита, которая позволяет отапливать помещение объемом до 200 кубических метров. Посмотрите, как все стильно, надежно и с приятными сюрпризами. Помимо того, что это печь, камин, плита, есть также еще возможность подключать к этой печи водяной контур. Серия печей-каминов Arena от Gucci тоже очень-очень популярна. Позволяет отапливать помещение до 170 кубических метров. Есть малая версия и большая версия. У Gucci есть вот такая вот невероятная печь-плита, которая называется Гулливер. Большая варочная поверхность, вот эти вот комфорки. Достаточно просторный духовой шкаф. Ну и помимо всего прочего, конечно же, эта печь-плита отапливает помещение объемом до 180 кубических метров. Помимо всего прочего, к этому решению можно подключить водяной контур. Это прекрасное, я бы даже сказал, идеальное решение для загородного дома или для дачи. Цены на Gucci остаются в рамках среднего ценового сегмента. Выбирая печь-камин Gucci, вы можете быть уверены в качестве на 100%.
На нашем сайте в интернете вы можете подобрать печи, камины по подходящей для вас цене с гарантией качества. Оставляйте свои комментарии под этим видео и не пропустите следующий выпуск на канале Литком. Пока-пока.